Это было не просто смело, это было пиздец как смело. Блять, я заплакал. Я говорю, Миш, мне похуй. Я так чувствую. Круто! Да это ж круто! Я реально прихерел. Я уважаю, что они делают, но как бы я не понимаю. Ну... It's okay. Сомнительно, ну окей. Ну это пиздец какой-то просто. Ну сколько можно? It's okay.